Этот буксир соответствует всем мировым стандартам. Здесь стоят винтовые рулевые колонки, которые вращаются на 360 градусов. Это очень маневренный и современный пароход, который выполняет функции по буксировке и также толканию. Может осуществлять рейсы по реке Днепр, реке Дунай и также Черному, Азовскому морях. Этот буксир уникален еще чем? Что он проходит и по реке Днепр, а также может работать на Дунай и проходить под невысокими мостами. Не нужно для него специально делать подъемы мостов и разводы мостов. Здесь, как вы видите, рубка поднимается на нем. Ложиться может в сам, это она зафиксирована в первом положении. Может ложиться полностью еще ниже, и то есть проходить под всеми днепровскими мостами, которые лимитируют. Это Днепропетровский мост, а также Кременчугский мост то же самое время может работать на Дунае. На Дунае он тоже, высота его позволяет проходить, когда рубка опущена, потому что на Дунае тоже лимитируются мосты.